Рада приветствовать всех, кто зашел на мой канал. Сегодня работаю для вас в таких вот немножечко спартанских условиях, но тем не менее, хотя бы так, да, нежели вообще никак. Поэтому расклад у нас с вами будет на две позиции. Две колоды, выбирайте, какая вам больше нравится, по рубашкам, интуитивно. Можете посмотреть оба варианта. Таро Прерафаэлитов и Таро Третий глаз. Может, по названию вам как-то понравится. Расклад: стучит, гремит, на пороге стоит, дверь откроет, сердце успокоит. Давайте посмотрим, что, как говорится, выйдет. Первая и вторая позиция. Вот так будет у нас по порядочку. Я думаю, что уже выиграли. Хочу всех поблагодарить за лайки, за комментарии, за подписки на мой канал. Большое вам за это спасибо, за то, что вы со мной, за то, что вы у меня есть, за то, что ждете моих раскладов. Большое вам за это спасибо. Ну и начнем, да? Это у нас будет второй вариант, а это первый. Итак, стучит, гремит, на пороге стоит, дверь откроет, сердце успокоит. Смотрим. Думайте сейчас о себе, любимой, ни о ком, ни о чем другом больше, только о себе. Буду стараться попасть в кадр, если, конечно, попадет. Как смогла установить камеру, так вот и установила. Поэтому не обижаемся, что не видите, да, просто слушайте тогда. Итак, стучит. Что же стучит? События ближайших дней. Стучит. А кто-то вам знакомый, да, это может быть и ребенок ваш, и вот тот, кто младше вас по возрасту, сделает вам предложение. Поступит предложение, ну, больше делового характера, здесь о делах, да, идет речь, о какой-то поездке, дороге, которую вы не хотите принимать, которую вы не хотите вообще осуществлять, либо давать этому человеку отправиться в эту дорогу, поездку. Вот здесь прям закрываетесь, потому что как-то вот, знаете, эта поездка для вас, она как лишние, не то что затраты, хотя, может быть, и затраты тоже. Здесь больше похоже на лишнее бремя, да, на какую-то вот ответственность, которую нужно будет на себя взвалить, дела, на которые на себя придется взвалить, а вам этого совсем не хочется, вам не до этого, вам сейчас и так комфортно. Вот здесь какое-то предложение от человека младше вас по возрасту. Мужчина это или женщина, мне не показывает, но вы как бы будете стоять перед выбором, отправляться в эту дорогу, либо пускать в эту дорогу этого человека, и вы отказываетесь, вы прям не хотите, не желаете этой дороги, этой поездки себе, либо этому человеку. Понимаете, о чем, да, здесь идет речь? Смотрим дальше. Гремит, да, то есть то, что вас будет тревожить в ближайшее время. Но тут два короля. Вас будет тревожить именно выбор, да, среди двух мужчин. Один, у меня выходит король пентаклей, сильный такой, хорошо стоит на ногах материально, да, то есть в профессии себя
показал как-то с лучшей стороны. У этого человека есть стабильная работа сразу. Может быть, вы даже с ним и сталкиваетесь вместе по работе. А второй такой, знаете, иной совершенно иначе, нежели первый, да, вот таких два совершенно разных прототипа мужчин, и вы здесь как бы на выборе. Оба нуждаются в вашей любви, оба вас любят, видят своей любимой женщиной. Здесь у меня прям два короля в вашей жизни, если таковых еще не имеется, но, может быть, появится, да, в ближайшее время. Хотя, скорее всего, вас будет волновать, да, вас будет тревожить момент, кого вам выбрать здесь. Именно момент выбора. Вы у меня здесь, в принципе, сами по себе такая довольно-таки сильная и хваткая женщина, поэтому один чувственный, а другой материалист, да, то есть кого выбрать, как бы человека, который каждый день говорит «люблю», да, либо человека, который каждый день деньги приносит. Вот это просто вот как бы, да, если утрировать события. Не обязательно, что вы королева кубков, это они вас видят такой дамой с чувствами, дамой чувствительной, нежной, мягкой, любимой. На пороге стоит. Смотрим, что на пороге стоит. Какое событие. Не хотите во что-то возвращаться, прям закрываетесь от возвращения к там, где было предательство, где был обман. Ну, вам здесь будут давать обещания, что все изменится, что все будет по-новому, и будут настаивать на этом. Это может касаться взаимоотношений, это может касаться вашей работы, например, да. Опять-таки выбор, слушайте, третий, да, момент мы смотрим, который, и опять вы на выборе. Снова вы колеблетесь, снова нужно принимать решение. Кто-то прям вот стучится в вашу дверь. Это мужчина. Это мужчина, с которым, видно вам, с которым был у вас разрыв. Были любовные отношения. Мужчина одинокий сейчас на данный момент. Мужчина из прошлого, которого вы не хотите принимать, потому что был обман, предательство, может быть, была измена, да? Но он будет достаточно настойчив, он будет говорить, обещать вам, что он изменился. Он прямо защищает свою территорию. Он не терпит отказа, мне показывают карты. Может быть, кто-то из этих двух, да, король Пентаклей либо король Кубков, это и есть этот человек, да, то есть как продолжение у нас идет. Но давайте посмотрим, кто нам дверь откроет, да, или что дверь откроет. Смотрим. Что же дверь откроет? Тут будете общаться с женщиной. Женщина старше вас по возрасту. Женщина, может быть, как консультант, может быть, как психолог, как учитель здесь проходить, либо как начальник, который дает, да, какие-то задания, советы. Здесь больше идет вот как человек, к которому можно обратиться за помощью, за советом. У меня по картам выходит какой-то шанс на... Знаете, вот как в прошлом вы занимались тем, что вам нравилось, вы кайфовали от этого. Было, да, что-то из прошлого. Это может быть какое-то хобби, это может быть какая-то работа, например. И сейчас у вас появляется шанс через эту женщину снова, да, начать этим заниматься. У вас вот здесь вот прям такие хорошие перспективы выходят. Для кого-то может быть наоборот ситуация, когда вы будете находиться в позиции, например, учителя, человека, который советует, который помогает, да, который выручает, который обучает, да, чему-то. И к вам люди потянутся. То есть у вас здесь такой несколько такой финансовый рост. Неважно,
через женщину это, либо это наоборот женщина к вам будет обращаться, да, со своими какими-то там мыслями, желаниями и так далее. Но факт в том, что это уже у вас было в прошлом, либо есть для этого какие-то возможности, есть способности, да, давайте вот так. Вот эта дверь откроет. Предложение такое финансовое, значимое предложение для вас. А что же сердце успокоит? Давайте посмотрим, что вам сердце успокоит. Слушайте, здесь какие-то судьбоносные прямо карты мне выходят. Для кого-то сердце может успокоить предложение официального брака. Вот честно. От какого мужчины здесь будет исходить? Может быть, не показывают карты, но у меня идет предположение, как человек может быть иностранцем относительно вашей национальности, жить в другом городе, в другой стране. Здесь мужчина, который чтит свою мать, вот так. Мужчина может быть младше вас по возрасту, либо выглядеть моложе своего возраста. Вот такой момент у меня. Здесь прям предложение официального брака, ну хоть ты тресни. Для кого-то это сердце успокоит, например, свадьба. Свадьба вашего близкого человека, да. Тогда какой-то женщины, которая вот в данном ситуации мне выходит королева мечей, которая станет императрицей впоследствии, ну, соответственно, да, после этого. И вы на свадьбу приходите с подарком. Ну вот как-то так у меня выходит. Либо ваша свадьба, либо вашего очень близкого человека. Это значимое для вас событие, но это вот в ближайшее время. То есть вы уже должны об этом тогда знать, да? Да нет, говорят, не совсем такое уж и ближайшее, нужно подождать. Немножко по времени. Здесь по времени затянуто вот это событие, несмотря на то, что мы с вами смотрим в ближайшие дни, так скажем, да, это может подзатянуться. Но тем не менее, то, что я сказала, здесь будет. Либо вы выйдете замуж, либо, может быть, я не знаю, дочь ваша замуж выйдет. И вы будете этому рады. Хотя, учитывая, что вы на выборе находитесь, я думаю, что это ваш союз. Так, спасибо, что посмотрели. Я перехожу ко второму варианту, кто выбрал второй, третий глаз. Такое прям эффектное название колоды. Ну, смотрим. Думайте о себе, любимый, ни о ком, ни о чем другом больше, только о себе. Итак. Стучит. Ближайшее событие. Стучит. Что же стучит? Так. Интересно.
Если у меня есть важный мужчина в вашей жизни, я не буду говорить, там, женат он, не женат, да, вы его жена или кем вы туда находитесь, это не столь важно. Важен факт того, что этот человек для вас важный, да? То есть у вас здесь прямо, я не знаю, любовь очень сильная. Вы без этого человека, у вас все вот, знаете, как кувырком в жизни. У вас очень много чувств, очень много эмоций к этому мужчине. А мужчина-то на выборе. А мужчина у меня здесь выбирает. Но я бы даже сказала так. Здесь как будто бы как. Этот мужчина возвращается в вашу жизнь с тем, чтобы как-то все разрешить. Здесь вам предстоит разговор с человеком, который вам очень дорог. Но этот человек в каких-то вот отношениях с другой женщиной был, пребывал, вот как-то так. Такое ощущение здесь по картам больше, что дама, с которой он разводил шуры-муры, она уж очень такая, знаете, настойчивая особа, очень высокого себе мнения, привыкла, чтобы ее, вот знаете, как-то деньгами забрасывали, вот здесь вот так вот, она при этом ничего не делала. Мне вот этот момент показывают зачем-то карты, может быть, именно этот момент напрягает его в отношениях с ней. Вы знаете, как долго какое-то терпеливое ожидание, и тут мужчина видит будущее с вами, да, с вами. Вот мне показывают, к вам его тянет. Ему очень хочется поговорить. О чем будет у вас здесь разговор? О любви. О любви, о том, как долго он вас любит, о том, как долго вы в отношениях с ним были, как долго вы знакомы. Вот у меня что-то здесь такое. Давай вместе с тобой успокоимся и разрешим нашу ситуацию. Мне бы хотелось быть с тобой. Вот, ну тут так. Смотрим дальше. Гремит. Гремит. То есть что вас будет тревожить? Разочарование в мужчине. Выходит, у меня здесь он королем Пентаклей, здесь он император, да? Некое такое вот. Я бы даже сказала, не то, что разочарование, это обида. Обида на мужчину, который наслаждается, да, все это время, наслаждался все это время отношениями с другой женщиной. У меня четко это идет. Но предложение, которое он вам сделает, вы здесь четко принимаете. Вы примете это предложение, как воссоздать былой союз. Но почему у меня больше идет не о любви, не о чувствах здесь уже, а о материальном? Может быть, он вам предложит вместе поработать, каким-то делом заняться. Уж не знаю, но здесь какой-то такой вот немножечко замах. Давай вместе что-то сделаем. Вот как-то так. А у вас обида. Ну, то какой он тут прям такой весь шикарный, да? Такой весь замечательный, прям пышет весь радостью какой-то вот. В то время как вы душевно разбиты. Что-то здесь такое. Это вас будет тревожить. Его предложение. Шанс вместе вложиться, может быть, в отношения. Вот так вот. Вместе что-то сделать для двоих. На пороге стоит. На пороге стоит. Ну, да. Очень важная для вас здесь поездка. Много старших арканов. Ух ты. Вот так, две сразу. Даже спать не будете перед этой поездкой, размышлять будете. Знаете, и счастье, и боль как-то у вас здесь все вместе. Неожиданная поездка. Эту поездку снова предлагает вам мужчина. У меня здесь либо его приезд, но я бы больше все-таки говорила ваша поездка как туда-обратно. Но это
Поездка, она значимая, она такая, знаете, судьбоносная для вас. У вас сердце разрывается, вы не знаете, как вам, да, вы не знаете, как вам поступить. И вы прям перед этой дорогой, перед этой поездкой прямо будете размышлять. Поездка, между прочим, с целью отдохнуть как-то, потратить деньги, да, отдохнуть, увидеть что-то новое. Ну, довольно такая интересная поездка, но этот мужчина вас явно соблазняет. Все о нем, все о нем. Давайте посмотрим, что дверь откроет. Дверь откроет. Ух ты. Ну, он имеет очень большое на вас влияние. Очень большое. У вас здесь любовь, счастье, да, как говорится, все вместе. Здесь мужчина действительно не просто обещает закрыться у другой женщины, он действительно от этой другой женщины закроется. Но у вас все равно идут некие такие сомнения. Несмотря на то, что он будет вам говорить о любви, он будет вам предлагать любовь свою, взаимные какие-то отношения, вы все равно все еще будете помнить его предательство, третью женщину, да, ну как бы третье лицо вашей жизни. Уж правда уже третье. У всех по-разному. Ну, смотрите. Здесь действительно мужчина закроется. Дверь открывает вам ситуация того, что вы снова вместе, вы в паре. Без третьих лиц. Но у вас есть сомнения, еще пребывает сомнение. А что же сердце успокоит? Давайте посмотрим. Все о любви у нас здесь. Сердце успокоит. Ваша победа. Победа, о которой вы мечтали. Победа над другой женщиной, о которой вы мечтали, когда вам было очень больно. Когда вы уже похоронили эти взаимоотношения, когда вы считали, что уже ничего не получится, ничего не выйдет. Другая женщина становится жертвой взаимоотношений с этим мужчиной, да? Вы выходите победительницей. Здесь даже, знаете, как может быть какая-то конфликтная ситуация у вас с ней, либо это такие вот душевные. Мне больше показывает как мысли, да, о том, как я об этом мечтала, как я ее победила, и наконец-то, да, мужчина принадлежит мне здесь. Ну, здесь вот так вот. Несмотря на то, что тут было. Смотрите, я могу сказать, что это касается этого самого мужчины, да, потому что все-таки вся колода нам, весь расклад шел о взаимоотношениях с мужчиной, поэтому я и выдаю такой логический конец, да. С другой стороны, здесь может быть победа на работе, да, как-то вот в каких-то юридических вопросах, юридических делах. С женщиной, если у вас там есть какие-то стычки и так далее, то вы ее победите. Здесь вот так вот. Но благодаря какому-то вот, какой-то хитрости с вашей стороны, тогда вот так это еще можно считать, если это вам актуально. Ну, вот так вот у нас сегодня с вами получилось. Такой вот вышел расклад. Я, конечно же, всем желаю счастья, всех благ, всего самого хорошего. До встречи на моих каналах. Пока-пока.